Рам, рам, сколько есть э, приятных слов, древних слов, непонятных слов, э, которые резонируют кого-то, у кого-то кого не резонируют. Поэтому существует такая многомерность. Мы находимся в пространстве. Когда мы находимся возле океана, для практик свежий воздух это хорошо. Мы должны понимать, что э, если мы хотим дышать глубоко и получать от этого эффекты, мы должны понимать, что есть химические процессы. А химические процессы это кислород и, скажем так, составляющая того воздуха, которым вы дышите. Так же само с водой, с пищей. То есть есть составляющие. Когда мы находимся на открытом пространстве, возле океана, в лесу, в горах, да, мы что? Мы не вдыхаем никакие газы, Выхлопные, сигаретный дым, я не знаю, ментальные какие-то скопления вот этой э, плесневелой ментальности, знаете, иногда заходишь в помещение э, в городе где-то, это какое-то социальное учреждение, типа военкомата или как бы отделение милиции там или исполком какой-то. Вы заходите, там именно плесневелый такой э, стоит общий дух, такой гнилой. То есть не жизнерадостный. Там нет прамы. Можно сказать, если говорить языком йоги, можно сказать, что в этих местах нет праны. То есть она есть, но в незначительном э, количестве. То есть пранаямой заниматься в отделении милиции, в исполкоме, в военкомате. Вы точно не будете, а если будете, то вы почувствуете очень негативно. Вы там можете помедитировать, но и то, это не нужно делать регулярно. Мы не медитируем в таких местах. Мы стараемся даже в тех местах, извините, которые имеют неправильное вас. Неправильное с точки зрения входа, с точки зрения расположения, симметрии. То есть мы говорим неправильно о вас. То есть такие места, южный вход, где вот, чаще всего обычно люди, если вам по э, каким-то социальным э, обязательствам нужно побывать в таких местах, нужно бывать, то вы, знаете, старайтесь как бы вдохнуть, быстро зайти, решить свои вопросы. То же самое с больницами, и уйти, то есть отдать какой-то долг или внимание или какую-то необходимость и покинуть эти места не то, что заниматься там пранаямой или <laughs> медитацией. Просто быстро пройти эти места. То есть внешнее и внутреннее, они целиком и полностью связаны. То, что мы называем внутренним, это наша, э, скажем так, способность воспринимать э, детали в жизни, пространство и то, чем оно владеет. Это поле жизни. Мы способны благодаря нашему Манасу, уму, благодаря Будхи, мы способны различать и придавать этому значение. То есть мы это формируем у себя. Но на самом деле берем мы это все из праны, из акаш, из пространства. То есть это формирует внутри нас акаш. Поэтому жизнь, она и внутри, и вовне. Но э, внутри нас она сформирована в дживу, как бы. она в индивидуальное восприятие сформирована. Снаружи она ни во что не сформирована, это как бы глина, скажем так. В ней есть все, то есть это материал, это полноценная жизнь, на которой в каких-то больших масштабах она естественно имеет свои формы свои качественные какие-то содержательные разумные процессы то есть это мы называем законы природы дело и так далее то есть махариша называл как конституция вселенной В конституции есть э, Вселенная, есть своя конституция есть свои собственные управители управители это и есть дело да? но это за пределами просто интеллектуального понимания или понимания индивидуального сознания за пределами. Поэтому мы всегда говорим о том, чтобы использовать механизм, который позволяет выходить за пределы активности ума, чтобы не просто понимать эту область, а чтобы становиться этой областью, растворяя свое индивидуальное эго, ментальность, да, мы как бы самостраиваемся с общим полем, вот с этой конституцией Вселенной. Вот в чем смысл. И, конечно же, когда мы имеем пространство перед собой, простор, мы вполне способны наполнить свои клетки, свой разум, тонкие системы способны наполнить вот этой праной, присутствующей праной, чистым, чистым качеством. Поэтому да, мы всегда, если мы находимся в городе, мы находим такие места, где это проветриваемые зоны, где И в городе есть парки, вот, опять же пляж какой-то. Вот желательно, чтобы было меньше людей, меньше активности вокруг вас, тогда вы сможете что, удобно обустроиться, расположиться и позаниматься. Если вы это делаете дома, то проветривайте помещение. Обязательно проветривайте помещение, чтобы был такой сквознячок легкий. Но если это зимой происходит, то мы просто можем открыть форточку или как бы проветрить на какое-то время, потом закрыть балкон или одну или форточку. Основные условия это свежий воздух для промаянных, просто свежий воздух, пространство и, конечно, простор. То есть общий фактор того, что вас окружает вот это простор, создает такое необходимое условие для ментальности. То есть вы не можете объять это, не можете никак оценить. Простор, горизонт мы никак не можем оценить. Да? То есть это само по себе, вот эти внешние условия, нигелируют некоторую, как бы снимают напряжение, нигелируют эту ментальную оценочную активность. Он кто сказал это, кто сказал это, кто сказал, этот неправильно сказал, потому что как бы, ну, это не так, я читал так, я вот занимаюсь так, я знаю так. Короче, это оценочная активность, это называется э, обусловленность. Э, человеку, каждому человеку дорого то, что он сам осознал и поминал. Естественно, это естественно для него дорого. Поэтому, естественно, он э, как бы раздвигает свои границы. И если кто-то с ним в одной теме, если он не интегрирован, он не в йоге, он будет некоторым образом ну, бы, навязывать свое. Но это не учитель. Учитель принимает как бы, он понимает основу жизни. Учитель понимает основу жизни. Основа жизни в том, что все существует. Существует индивидуальность, существует космическая реальность. И как бы существует практика, которая связывает индивидуальность с космической реальностью. И учитель, естественно, воспринимает как бы любые позиции, которые существуют просто потому, что они есть. Мы знаем, что это как бы ценно для того, кто несет такое понимание, такое знание, такое свое достижение. Это ценно Поэтому мы говорим Джай Гуруде, как бы наслаждайтесь жизнью но если вы хотите что-то брать допустим от просмотра моих роликов вы просто связываете свое внимание с тем что вам предлагают и все без всякой оценки если вам это не нужно ну может быть есть что-то другое для вас Поэтому мы делимся некоторым опытом, осознанием, некоторой реальностью. И на самом деле самая большая благодарность учителям, которые передают это знание, передают в той или иной степени, Благодарность Махарише, благодарность Гурудео, благодарность как бы, многим учителям, с которыми э, мы работаем в йоге, Рамдаз Баба, как бы, очень многие учителя. Но на самом деле мы из этого извлекаем одну простую вещь, одну простую суть. Из всех этих встреч со всеми учителями мы извлекаем одну простую вещь, одну простую суть. Учителя ничему не учат учителя просто подсвечивают. Свет, он существует независимо ни от учителей, не от вас. Свет существует. Все, что делают учителя, это подсвечивают, чтобы мы... Каждый идет своей дорогой, своей тропой. Но есть выбор. Либо вы пользуетесь подсветкой, либо двигаетесь на ощупь в темноте. Это выбор каждого. Никто не вправе кого-то заставить. А благодарность, она в том, для учителей мы выносим благодарность. Мы благодарны. Потому что они подсвечивают. Мы благодарны за этот сервис в нашей жизни. Вот и все. Так же самое, как вы благодарны, если вы приходите в какой на какой-то, не знаю... Туристическое как бы, место, где вас проводит человек, объясняет вам, рассказывает. Если это достойный как бы, рассказ, э -э, и человек уделяет внимание, он обслуживает как вас, мы благодарны ему. Так же самое, и мы благодарны Гуру за эту подсветку и за сервис. Но в какой-то момент мы находим, нащупываем этот свет, и мы двигаемся вместе с ним. Вот так все просто, на самом деле. Наслаждайтесь жизнью, наслаждайтесь жизнью, друзья. Завтра мы встретимся в 8-9. Я сбрасываю ссылочку на Facebook. Вот. Все, все, кто замечает ссылочку, могут заходить по этой ссылочке. И мы а, с вами просто точим. Некоторые моменты я буду комментировать. Вдох, выдох, глубокий вдох. Задержка поменяли стороны. И до пингаля, и до пингаля, пингаля, до. Луна, солнце, солнце, луна. Горячая, холодная. Горячая, холодная. Луна холодная или горячая? Солнце холодное или горячее? Когда мы вдыхаем, с чем мы взаимодействуем? С каким качеством? Дело не в солнце, дело не в луне, дело в качестве. Качество сжатия, качество расслабления. Качество сжатия есть только два. Океан, чем он нам еще помогает? Он подсказывает, волна набегает, волна уходит. Волна набегает, волна. Есть усилия, есть отлив. Есть наплыв, есть отмыв. Есть вдох, есть плыв. Это деводы, две. и вишня? А в целом это Брахма. Управители Конституции Вселенной. Джей груды, хорошего всем настроения, хорошего всем дня. Витаю всех моих друзей. Пробуджитесь, пробуджитесь. Дышите, дыхайте земной, дыхайте земной, дыхайте земной. Потому что мы Транслюємо ритм, Знання це ритм, це не слова, це не смисли. Це ритм. Доки ми тут, ми впроваджуємо цей ритм життя. Цей ритм мені надав магаріше, магаріше цей ритм надав груди. Тому не слова дуже важливі. А саме ритм, тому бути у присутності, почуватися в якоїсь атмосфері вчителя це вже і є результат. Добре? Намаскарам, дякую всім. Джай, городи, дяй, городи, дядя.